Вот так делаем костер. Тут такое было озерце, но оно теперь замерзло, конечно же, зимой. Ну, вот такой должен быть домик. Теперь ура! Вот такой. И дымок пошел. Ну все, костер горит. Красота. А это что, чтобы поддерживался лучше? Чтобы не затух. Так что горит обычно тоненько, но уже загорелось. Угу. Даже ветерок, и все равно вот хорошо горит. Очень хороший шалашик получился, основательный. Вот так запаливают костер на природе, когда нету ничего, кроме веток и снега. Потрескивает. Теперь получается более толстый ветки, чтобы лучше горел. И не затух.